7 февраля в Следственный комитет России поступило заявление о возбуждении уголовного дела в отношении так называемого эксперта по экстремизму Натальи Николаевны Крюковой, автора около 50 экспертиз против свидетелей Иеговы. В заявлении перечислены признаки и заведомой ложности заключения, и нарушения права на свободу совести и вероисповедания, и признаки возбуждения ненависти. Уверен, что у следственных органов должно возникнуть немало вопросов к Наталье Николаевне. В эксклюзивном интервью эксперт Крюкова раскрыла личные методы выявления экстремизма и поделилась шокирующими подробностями своей работы. Прежде всего вопросы ставятся следственными органами. Насколько грамотно поставлены эти вопросы, настолько эксперт полный или неполный на них отвечает. Это работа следственных органов. Эксперт в данном случае, он некий фильтр. Госпожа Крюкова, много у кого на слуху, потому что эти два человека, Крюкова и Батов, они просто легендарные эксперты, которые готовы писать про все, что угодно абсолютно, за что их, собственно, и любят заказчики. Они пишут быстро свои экспертизы и с таким, каким надо результатом всегда. Зачастую бывает так, что действительно, как начинаешь расписывать все эти вопросы, но нету или не хватает. Извините, ребята, подумайте, то ли не туда пошли, то ли... Надо что-то другое, так сказать, представлять. Имеет место, конечно, злоупотребление со стороны этого эксперта, недобросовестности этого эксперта, который заведомо э, подгоняет свое заключение уже под э, вопросы, тех, которые нужны были проверяющим. В тесном сотрудничестве со следствием эксперт Крюкова выполняла лингвистические экспертизы печатных изданий свидетелей и Иеговы, не имея даже базового филологического образования. У нас филолог бывает, литературовед, у нас филолог бывает, филолог, у нас бывает э, лин -э, лингвист, у нас бывает психолингвист. Я всегда в таких случаях говорю, давайте посмотрим, что у нас за эксперт. И причем не в смысле, что он плохой или хороший, а в смысле его э, направленность. Да, чем он вообще-то занимался по жизни, в чем в он э, как э, специалист. По образованию Наталья Николаевна – учитель математики. Поэтому по закону она не имеет права проводить лингвистические экспертизы. Совершенно неважно, есть у Крюковой образование, но у нее нет, положим. Да? Но если бы даже у нее было, то ясно, что человек, который вот это делает, никаким своим образованием бы не воспользовался. Он все равно написал бы то, что от него хочет начальство. Выходя за пределы своей компетенции, эксперт не может не понимать, что его действия приводят к судебным ошибкам, которые, в свою очередь, больно бьют по жизням тысяч ни в чем не повинных людей. Так, выводы госпожи Крюковой послужили поводом для внесения двух мирных верующих из подмосковного Сергиева Посада в официальный перечень террористов и экстремистов. Тяжело психологически все это переживать. Второй момент, это причинило, конечно, много беспокойств моим родителям, папе и маме, с которыми мы вместе живем. Получается, что из меня делают преступника, которым я на самом деле не являюсь. И никогда даже не помышлял о том, чтобы как-то Делать вещи противозаконные. Я же говорю, мы работаем с материалом, я не с людьми, и я даже в большинстве случаев не знаю. Эксперт-математик Крюкова с завидным постоянством пишущей лингвистические экспертизы не обошла стороной и тему своего взаимодействия с судебной системой. Эксперт проходит по всем так сказать, позициям, как свидетель, но только имеющий определенные познания. Если в процессе данный, так сказать, свидетель не годится, попросту говоря скажем, то значит берем другого свидетеля. То есть другая экспертиза, то есть мы вполне адекватно договариваемся на уровне, допустим, такого действия, как судебный процесс. Мне довелось участвовать в судебном процессе, в котором Наталья Николаевна выступала в качестве эксперта по просьбе стороны обвинения. И в ходе ее допроса она сказала, что при проведении экспертиз она оценивает высказывание в зависимости от того, кто его произнес. Если православный, то смысл один. Если свидетели Иеговы, то другой. Столь вольная трактовка высказываний и текстов становится возможной благодаря методикам, которые, как призналась сама Наталья Николаевна, нигде не лицензируются. Мы имеем -э -э себе Право позволить роскошь делать новые методики. Создавать. Создавать их. Да, по ходу, так сказать, появления новых вызовов. Дело в том, что материал меняется очень быстро. Даже иногда вот год-два, и уже все, методику надо перекраивать, ее надо переделывать, ее нужно пересматривать, уже все. Закон о государственной судебно-экспертной деятельности не позволяет эксперту самому для себя выдумывать какие-то методы для исследования. Экспертиза это ведь не просто мнение какого-то ученого. Выводы эксперта влияют на то, какое решение примет суд. Именно поэтому, согласно закону, выводы эксперта должны базироваться на общепринятой строго-научной основе. По закону, Следственный комитет обязан провести проверку деятельности Натальи Крюковой и принять процессуальное решение.